Здравствуйте, дорогие друзья! Похоже, делать необычные обзоры и показывать что-то новое у меня постепенно входит в привычку, поскольку на этот раз я хочу рассказать об еще одном направлении моделизме, а именно о моделизме из бумаги. Ну, и раз уж я не могу обойтись без истории, то на этот раз расскажу ее таки совсем немного. Вообще, бумажное моделирование зачастую называют старейшим видом моделизма. Это связано с тем, что долгое время бумага была слишком дорога для подобных забав. Ситуация начала выправляться лишь в XIX веке, когда с одной стороны появилась достаточно дешевая и качественная бумага, а с другой появилось достаточно большое количество объектов для моделирования. Так, популярным подарком для детей семьи Романовых стали именно бумажные модели, изготовленные золотым или серебряным тиснением. Но наибольшее распространение бумага получила именно во второй половине 20 века. Ну еще бы, ведь... Наша бумажная промышленность работает превосходно, мне не жаль бумаги. Что же касается самого журнала «Бумажное моделирование», то его история началась в 2004 году. За эти 12 лет херсонское издательство выпустило более 200 моделей самой различной направленности. А вот теперь рассмотрим их подробнее. Журнал выпускается в двух форматах, в зависимости от моделей. Если раньше использовался лишь формат А4, то с недавних пор для больших моделей журнал выходит в размере А3. Выскажу пару слов по поводу направленности, так сказать, модельного ряда. Он весьма широк, от гражданских автомобилей и танков до самолетов и линкоров, как современных, так и парусных кораблей 17 века. Ну и, конечно, не стоит забывать об архитектурных моделей, которые зачастую нелегко найти в ассортименте пластиковых или деревянных выпусков. Например, полный комплект башен Московского Кремля будет крайне сложно сделать из пластика. Также надо сказать и о масштабах моделей, которые зачастую отличаются от тех, к которым привыкли любители пластиковых моделей. Так, модели кораблей обычно выполнены не в 350-м, а в 200-м масштабе. Да, вот и я также ловил челюсть. Например, модель линкора «Советский Союз» будет иметь размеры 1,30 м в длину при высоте почти в 20 сантиметров. Согласитесь, впечатляет. А вот теперь посмотрим, что именно будет ждать нас в наборе. В качестве примера возьмем юбилейный 200-й номер, предлагающий уже упоминавшийся нам советский линкор. Как раз таки из-за своего размера и масштаба он выполнен в масштабе А3, и 44 его листа скреплены с помощью скоб. Это крайне удобно, если вам нужно использовать только один лист из середины, и вы можете изъять его, не испортив остальные. На обложке, напечатанной, кстати, на глянцевой бумаге, показана иллюстрация самого корабля. Чуть выше дается его наименование и год закладки. Обычно, кстати, приводится год вступления в строй или год, на который иллюстрирует сама модель. Под рисунком информация более интересная. Это масштаб и степень сложности. На ней остановлюсь чуть поподробнее. Дело в том, что не все модели доступны новичкам, и поэтому издательство позаботилось о нас с вами, говоря, для кого предназначена та или иная модель. Таким образом, первая категория доступна практически всем моделистам. Для изготовления модели второй степени сложности лучше иметь опыт в одну или две модели, а третий уровень будет под силу лишь искушенным моделистам. На обратной стороне обложки приведена информация об истории корабля. Напечатан текст не слишком хорошо, особенно в сравнении с самими выкройками, но тем не менее вполне достойно. Далее у нас идут листы с выкройками каркаса корабля. В данном случае их 13. И, конечно, это количество сильно зависит от размеров и типа модели. Скажем, для бронетанковой техники это количество снизится до 1-2 листов. Особенность изданий заключается и в том, что выкройки каркаса распечатаны на тонкой бумаге. И для придания ей жесткости необходимо наклеить выкройку на плотный картон толщиной 1-2 мм. Наборы этого картона также поставляются издательством, и найти их не составит труда. Далее, на 19 листах приведены выкройки корпуса, палуб, орудий и прочего. В противовес предыдущим листам, эти выполнены из плотного ватмана толщиной примерно 0,3 мм. Такой подход весьма и весьма импонирует мне, поскольку готовые детали будут иметь завидную прочность. Качество печати
находится на достаточно высоком уровне. Конечно, мне бы хотелось увидеть древесные волокна на палубе и следы ржавчины на корпусе, но тем не менее, 5 за качество журнал берет уверенно. Многие элементы модели, например шлюпки или дымовые трубы, имеют сложную форму и будут видны как с внутренней, так и с наружной стороны. Чтобы не множить сущности и не заставлять склеивать эти элементы, издатели сделали выкройки двухсторонними. Это весьма приятно. Необходимо отметить, что подавляющее большинство деталей не имеет специальных ушек или крылышек для склеивания. С одной стороны, это положительно влияет на качество модели, поскольку стыки между деталями становятся практически незаметны. С другой стороны, подобный способ соединения деталей вызовет немало трудностей у новичков. Именно поэтому модель не зря имеет 3-ю степень сложности. Наконец, в конце выпуска приведена инструкция, где с помощью компьютерной графики наглядно показываются этапы сборки и отдельные детали. Инструкция это достаточно подробно, но все-таки иногда встречаются трудные моменты. Вот, например, здесь не сразу можно понять, что зенитные башни должны устанавливаться с обеих сторон корпуса. В инструкции также указаны места присоединения деталей из металла. И вот здесь, дорогие друзья, перед нами встает выбор. Либо мы можем самостоятельно делать эти детали, либо заказать фототравление, ну, или, кстати, нарезанный каркас для конкретного корабля от той же фирмы «Бумажное моделирование». Выбор за вами. Разумеется, для создания модели из бумаги вам понадобится большое количество инструмента. Вот, на мой взгляд, минимальный набор для сборки. Это будут ножницы для вырезания деталей самих из бумаги, цанговый нож, линейка, шило, кисточки для клея, специальные кусачки и набор прищепок. Ну, конкретно эти, может, и не подойдут. Я взял те, которые удобны лично мне. Ну и, конечно, не стоит забывать о клее. Как обычном для склеивания деталей из бумаги, обычный ПВА или его вариантов для дерева. И цианокрилатный клей от фирмы ZAP для склеивания деталей из металла. Что еще? Еще я пользуюсь специальным ковриком от фирмы Jazz. Он удобен и работает на нем одно удовольствие. В заключение могу сказать, что эти наборы мне очень понравились. Поэтому твердые 5 баллов. На этой ноте я хотел бы закончить сегодняшний обзор. До новых встреч и удачной сборки!